дверца для камина накладного типа. Накладное стекло плазма. Это выкрашенные борта. Вот. Значит, сама дверь имеет конструкцию для того, чтобы ставить можно было в проем камина. Имеются также крепления для того, чтобы вставить. Внешний вид достаточно современный. Скрытая петля здесь и здесь. Далее имеется ограничитель двери для того, чтобы не упереть в коробку. Имеется ограничитель замка для того, чтобы можно было его и отрегулировать. Также есть ролик, который не дает стираться штырю на замке. По краю проема имеется в виду вот здесь вот бортик, для того, чтобы не высыпался пепел на нижнюю часть самой коробки. Уплотнительный шнур. Вот такая вот ручка с ограничителем. Для того, чтобы ее смонтировать, вам достаточно сделать замер проема камина. Мы его сделаем под вас. Вот этот размер коробки. Крепление самой дверцы размечается в проеме. Сверлится 4 отверстия. Дверь вставляется, монтируется за 10 минут. Всем спасибо за внимание. До свидания.